Всем привет! Сегодня решила показать вам, как из помидор вырезать розы для украшения блюд. Например, для заливного или тех же салатов. В общем, нам понадобится 3 томата, будет 3 розы и острый нож. Главное, чтобы был остренький вот носик ножа. Начинаем резать сверху. Режем только край, середина у нас остается не надрезанной. Теперь, когда мы почти дошли до, откуда вот начали, да, мы сходим ниже. Срезаем тоненькую полоску. Ну, ширину задаем, это вот будет высота у нас цветка розы. Вот примерно имейте в виду, что какой высоты вы хотите ее сделать. Это можно уже вот опустить в тарелку и над тарелкой аккуратно, чтобы не порвалось это все, лента это, мы режем. Вот дорезали до плодоножки. Это убираем, можно в салатик потом порезать. А вот из этой ленты мы сейчас будем складывать розу. Берем другую тарелочку. Аккуратно, чтобы не порвать. Вот это у нас будет низ цветка. Мы это все укладываем. А из этого сворачиваем сердцевинку и закручиваем по спирали. У нас перевернулась. Такие розы очень красиво смотрятся в заливном. Например, заливной язык, когда делаешь, очень шикарно смотрится. Закручиваем потуже. Вот у нас получилась роза. Лепестки расправляем немножко, как бы раскрываем немножко их вот так. Вот.
Это у нас получается вот такая роза. Таких розы мы сделаем 3. Вот и третья роза у нас готова. Дополнить их можно листиками петрушки. Петрушка как-то более похожа на листья розы. Ну, немножко веточку укропа. Нежную зелень такую добавить. Вот такая красота у нас вышла. Так что не бойтесь, пробуйте, экспериментируйте, все у вас получится. Эти украшения можно нарезать заранее. Например, вот у вас праздник завтра, да, какое-то застолье. А с вечера вы можете вот спокойно сесть, нарезать, убрать в контейнер, герметично закрыть и в холодильник поставить. А на следующий день только вот салатики сделали, и можно уже украсить вот такими красивыми розами. С вами была Наталья. Заходите на мой канал, подписывайтесь и жмакайте на колокольчик. Тогда оповещение увидите первыми, что происходит на моем канале, какое видео вышло. Всего вам доброго!